Зараз у нашій студії буде два віце-міністри Грузії та України. Георгій Вашадзе був в команді реформаторів Михаїла Саакашвілі, завідуючи грузинською юстицією. Саме завдяки таким, як Георгій, вдалося переламати хребта грузинській бюрократії і корупції. Зараз Георгій погодився радити українській владі. А якщо тебе не слухатимуть, уточнив я перед нашою розмовою. Я просто публічно піду. Імітації не терпітиму. Відповів він. Другим гостем студії Захід буде заступник міністра МВС Микола Величкович, котрий до міністерства потрапив фактично з Майдану. Саме Микола стояв у витокі формування добровольчих батальйонів, котрі зупинили розповзання сепаратизму. Перед нашою розмовою Микола мене одразу попередив. Сам розумієш, всього говорити не можу. Зрештою, слід розуміти: війна точиться не лише у мілітарний спосіб. Боротьба пролягає у кожному міністерстві. И у каждому ведомстве. Доброго дня. Ну, я бы хотел да, начать вопрос с нашего гостя. Известный грузинский реформатор Каха Бендукидзе поставил в теперешней украинской экономике довольно неоптимистический прогноз. Да? То есть пациент скорее мертв, чем жив. То есть реформы у нас отложены. По вашему мнению. Если шанс как-то вырваться из этой западни, мы понимаем, с одной стороны война, но если даже война идет, мы не можем не реформировать эту постсоветскую экономику. А реально, давайте посмотрим и прямо скажем, что наоборот, вот именно из-за того, что сегодня идет война, надо быстро реформироваться, да? и надо очень резкие изменения делать. И с одной стороны, война дает и шанс всему этому, чтобы это было быстро происходило. Когда мы говорим о войне и реформах, 7 миллионов ежедневно по разным тем как его цифрам обходится 7 э, миллионов долларов, долларов 7 миллионов долларов ежедневно обходится война Украине я не говорю о людских потерях которые и правда как бы самая как бы, плохая часть всего этого, а, а вот к примеру сфера госзакупок ежедневно как мы почитали Украина минимум теряет 10 миллионов долларов, так что вот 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 в этом и есть вся смысл реформ. если мы будем реформировать то есть война к сожалению да. там, но война обходится дешевле в, чем в деньгах, я, в деньгах я говорю это только одно направление которое связано с госокупками. А реально, что сегодня происходит? Это советская бюрократия по сей день. Вот система, которая есть. И к советской еще добавилась какая-то бюрократия, прямо если скажем. И реально система зависла до конца, и ничего невозможно дышать. Давайте так скажем. Когда мы говорим о реформах, мы должны обязательно сказать основные принципы, что должно быть. Первое – это дебюрократизация. Что это значит? Что много функций, которые у государства сегодня, эти функции вообще не должны быть. Это разные разрешительные, контролируемые функции. Не знаю, у государственных организаций в собственности уйма гостиницы, земля, не знаю, очень многое, что у государства, функций у государства очень много. Надо срезать эти функции. То, что оставляем, надо модернизировать серьезно. Да? И первое, это дерегуляция. Вот сейчас надо дебюрократизировать, чтобы то, что остается, должны быть очень простыми для того, чтобы бизнес и экономика выросла. И третье, это децентрализация. Вот сегодня проходим мы с областной администрацией, невозможно, чтобы в Киеве решалось все. Реально невозможна страна большая, да, власне. Я хотів би от уточнити, Миколи, оце от триголовий змі, який називається Спрут. Так, з одного боку, це прокуратура, з другого боку це служба безпеки, з третього боку, це МВС. Ну, ми розуміємо так, частина людей, які там працюють. Вони між а ще є суди, так вони їм дуже добре заробляти гроші. Так вони там перескировують, один до одного розслідують, а на виході злочинці виходили завжди, так а сідали хто відбуває. Там і статистика завжди була добра. Є шанс оце зараз поламати. Не треба розглядати окремо правоохоронні органи. Він кажу тільки про МВС і кажу, взагалі чому? Тому що це є чити суспільства? Якщо суспільство буде мати внутрішню нетерпимість до таких дій. То перше буде а, швидше ці реформи будуть прийняті там депутатами, кабінетом міністрів іншими людьми, які від того залежать. І друге, суспільство не буде не буде толерувати таких дій. Немає значення це, працівник служби безпеки, чи прокуратури, чи суду. Найважливіше, щоб суспільство само не толерувало. Тому що воно тобі заставляти всіх інших. Бачите, це порушує закон. Чому ви не робите? І мені видається, що от тільки в контексті суспільство не хоче з ним миритися, так як на Майдані. Люди не хотіли миритися. Вони вийшли і сказали ні. Ну, я вважаю просто, що це останній вже метод, знаєте, збирати шини і палити їх під адміністрацією. Але це не обов'язково, що суспільство повинно от з шином прийти. Угу. Тобто це, це робиться значно цивілізованіше. Це яким, ну, тобто в цивілізованому світі якісь протести можуть бути не. То, что у нас было, это было, знаете, это уже было крайне, потому что уже иного варианта не было. Mm -hmm. Могли бы дать какой-то вот простой, но действенный рецепт, что нужно сделать, чтобы прокурор и судья боялся совершать правонарушения и настолько себя цинично чувствовать? Вы знаете, они, им живется лучше, чем, знаете, шерифом на Диком Западе. Кто-то должен на себя взять ответственность и сказать, что. Человек, который будет брать взятку, он будет сидеть в тюрьме. Если судья этого не делает, да, это судья не должен больше работать в судебной системе. Там нужен очень резкий, резкий подход в этом плане. У нас так и было, да, иначе это, не это выходит. Это и... было около Михаила Саакашвили или это было не, в правительстве? Это, было, это правительство, это было в Генеральной прокуратуре. Знаете, у всех есть свои функции. Если кто-то не работает, надо принимать резкие, быстрые. Кадровые решения. Иначе не выйдет. В Грузии как это выглядело? То есть, условно говоря, месяц работы правительства, Михаил Саакашвили вызывает, так, министров ко мне. Министры приходят, он говорит, так, так и так. Или как Нет, это было? это было, я, я прямо скажу, это было как? что Было как конкретное четкое видение, что надо было происходить. Я помню, что первое, что после прихода во власти произошло, что Михаил Саакашвили и новое правительство, они загнали в тюрьму тех парламентариев, которые были со фракцией Национального движения, которые подумали, что сейчас их время настало и они могут заработать деньги. Вот когда их посадили в тюрьму, когда несколько замминистров посадили новых в тюрьму, тогда все поняли, что все ситуация уже изменилась. Так что надо очень резко подходить к этому вопросу. И если система не работает, не надо бояться новым кадровым решением. Сейчас самая большая проблема в Украине это средняя бюрократия. Потому что там часто происходит саботаж, прямо скажем, саботаж просто со, со, со стороны средней бюрократии. Так что надо резко принимать там решения. Но я в одном согласен, что большая проблема и в парламенте тоже. Потому что есть законодательные инициативы, и ничего парламент не проходит, фактически парламент не сегодня. Да? И в том законном пространстве, в котором сегодня существует страна, резкие решения невозможно принимать. Если мы возьмем закон о государственной службе госслужащих, да, там реально выходит, что невозможно выгнать никого, уволить невозможно. Нет фактически такого рычага. Да? Так что Це, конечно, комплектний комплексный подход, треба надо мати чітке видение, Куди ми йдемо? В Грузії посадили депутатів кількох замміністрів. Чому в нас не садять? В нас вони хороші чи та ні. Не всі. Хто хто, хто кришує, хто прикриває. Дивіться, останні у нас були буквально на цьому ну буквально в останні декілька днів, останній був тиждень. Ми бачили, як звільнили одного з перших заступників міністра оборони який відповідає за матеріально технічне забезпечення. Mm -hmm. Людину в державі фактично вже кілька місяців йде війна, ну, речі, називаємо своїми іменами. Да, да, Зовнішню інтервенцію. Людина, яка була звільнена, відповідала за матеріально технічне забезпечення. В той час, як люди, які призвані, які за своїм статусом, за своїм обов'язком, за своїми посадовими функціями повинні забезпечувати оборону, вони повинні там сидіти зі зброєю в окопах, стріляти і так далі. Вони звертаються і кажуть, у нас немає достатнього відповідного озброєння. А людина, яка за це відповідає, чотири місяці не може. чи вона, не вона, але. Це міністерство не може не могло передати при кількох місяців підрозділам ну Це злочин. Ви знаєте, час, простою мовою народною, це називається преступлення. В, в той самий час ми дивимося, звіти так само, це це загальнодоступна інформація про те, як вони це, це озброєння продається для волонтерів, які потім цю саму зброю передають тим, хто не передає. Кажуть, це знаєте, це. Це незрозуміло. Питається, знаєте, навіщо вороги кронозідкі друзі? Тобто, це, ну це злочин. Для мене це так. є. Фактично, це є. Я це розприймав як злочин. І ми нарешті бачимо, що нарешті. Звільнили одного посадовця. Не знаю, чи буде далі. Ну а, але думаю, що звільнити кур... це ладно. Знаєте, звільнити його треба а, було б б взяти початку. і посадити в тюрму, тому що через таких, як він, гинуть наші хлопці. Їх вбивають. Да? Комусь там дали чи не дали бронежилет, а потім е, армійські генерали, генерали звітують. Все добре, мені, е, мені кума каже. Слухай, вийшли там, зорганізуй, допомогти батарейки, якісь там бракує якихось літієвих батарей акумуляторних. Антон, а дивіться, а я вам скажу таку річ. Суспільство громадянське забезпечує е, тих людей, які добровільно пішли, багато, дуже багато в добровольчі підрозділи, чи ВС, чи Міністерство оборони, чи, чи інших структур, чи тих самих людей, які призвані, і так далі. Воно забезпечує. Але ми в той самий час бачимо, що держава виділа е, значну суму на е, Міністерство оборони. Але. Ть, ну, Більше величезна кількість, десь до 50% коштів не використано. Питається, а для чого ці кошти лежать? Ну, що, там, комусь просто проценти приносять в банку? Чи, ну, то, от, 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 думка, така думка закрадається. В той час, як потрібні озброєння сучасне нове, є кошти, закупіть? Нема питання. Знову ж таки, тендерні закупівлі, ми знаємо, у нас. Вони такі, що корупційні, коли з друзі казав, що ну, зовнішній аудит міжнародний показує, зовнішній, навіть без такий публічний з, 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 тих інформацій, яка є доступна, говорить про те, що величезні кошти в, держава втрачає через ці всі <пи> тендера, а Україна, а держава для своїх же воїнів не може закупити. <пи> Григорий, извините, вот тоже такой болезненный вопрос для Украины — это люстрация. Вы понимаете, она в Украине она приобрела уже форму какого-то, не знаю, буфонада, какой-то комеди-клаб. То есть, с одной стороны, мы понимаем, что люстрация, да, это арест архивов КГБ и, скажем так, открытие их широкой публичности. У нас под это начали вкладывать несколько другое, там плохих чиновников, людей, там Януковича и так далее, не допускать к власти шанс какой-то, реализовать это именно в правовом поле. Мы понимаем, у нас все очень любят, знаете, такие звучные фразы, проведем люстрацию всех плохих, повесим на елках, а всем хорошим дадим пряники. Да? Но мы знаем, что есть еще понятие закон, и когда приходит дело в реальность, да, все останавливается. Знаете как, если не будут системные реформы, ничего не поменяется. Потому что иллюстрация, мы можем долго говорить о списке людей, которые не должны. Вот, к примеру, есть такой список тоже коррумпированных лиц. Ну и что поменялось? Сегодня будет 100 человек, завтра будет еще 100 человек. Или же завтра будет, может быть, 120, если не, будет, не будут системные, э, системные реформы. А в системных реформах что подразумевается? Опять и опять то же самое. Ты регуляция. Дебюрократизация. Вот это все надо делать. Потому что если у бюрократа есть функция того, чтобы выпрашивать от вас какие-то документы или же как-то как бы препятствовать вашему нормальной жизни, да, в стране всегда будут, будет требовать взятки. Вот в этом и есть сама идеология самих, самих реформ. Да? Тоже санитарная инспекция. Давайте прямо скажем. Вы думаете, что санитарная инспекция сейчас контролирует там в кафе там грязно или не грязно? Не, они контролируют сколько должны получать э, деньги из каждого кафе. Я не хочу сейчас э, сказать, что сто процентов сотрудников санитарной инспекции так и действуют, но мы хорошо понимаем, что большинство так и есть. Например, вместо кафе, чтобы открыть офис, надо согласовать не знаю, там, с пожарными, да. со, с, со многими структурами. А в Грузии, знаете как, я просто арендую помещение, открываю кафе, а потом, если не хочу кафе, потом офис открываю. Потом, не знаю, еще что-то еще. Потому что это просто коммерческая площадь. Да? Ни, ни с кем я это не согласовываю. И реально, знаете, как после того, как мы уничтожили такую систему, как санитарная, инспекция или же там санэпидем станция mm -hmm. которая которая есть намного меньше отравы намного меньше отравляются да? намного меньше продуктов которые незаконно вводят на рынке знаете почему потому что нет у фальсификаторов крыши никто не напишет для них справку что они хороший продукт продали и именно из-за этого рынок сам контролирует все вот и иногда мы мы должны думать что где выход выход там чтобы надо системно реформироваться. Да? Когда говорят о люстрации, я за то, чтобы если КГБшник, надо их всех опубликовать, чтобы эти люди не должны той же армии. Да? Мы хорошо понимаем, что в войне, в войне большая проблема, что дают информацию, реально дают. Да, да? дают. Это, это все знают, это не, не секрет. Да? Надо их обязательно, если есть такие архивы. В Грузии знаете, что произошло? После развала Советского Союза просто вынесли все эти архивы. В Грузии нету таких архивов, не осталось. А то бы обязательно в Грузии тоже наверное опубликовали бы вот приняли бы закон иллюстрации. Иллюстрации, как и ГБшников это одно дело. Но там создавать, как бы иллюстрации коррумпированных лиц. Ну хорошо, мы ведь все знаем, кто, кто, как, кто где работал и кто чем занимался. Да, общество все знает. Да, да. Не скроешь это от общества. Но просто списки создавать это ничего не меняет. Прямо говорю, это не даст тот эффект, что не знаю, там, может быть, в будущем будет, ну, что Григорий, где, через ну, смотрите, 10 лет, да. может быть, половина населения просто в этот список вот попадет. Вот такой про и... правовой момент. У нас есть старые да, советские генералы. Часть из них, да, верой и правдой, служат Украине. Часть из них, да, мы. Догадываемся о том, что имеют родственников на Лубянке или в Главном разведывательном управлении Генштаба Российской Федерации. Они себе встречаются и как родственники рассказывают, куда там будут выезжать, кого назначать, кого не назначать, места дислокации. Я бы, знаете, об этом не говорил. Просто убивают наших солдат, убивают наших ребят из-за того, что такие предатели сидят, в том числе, э, в Генштабе, да? Как у вас это было? 2008 год это была серьезная. 2008 ситуация, год, для к сожалению, Грузии. мы еще раз посмотрели, несмотря на то, что несколько войн пережила Грузия в начале, после развала Советского Союза. В 2008 еще раз мы увидели, что, к сожалению, у нас тоже были, было в армии, еще остались люди, которые передавали вот эту информацию. К сожалению, подход должен быть такой, я прошу прощения за это, но бывших КГБшников не бывает. Я, я вот в этот принцип верю. І я думаю, що там дуже чітко і різко надо, надо падхаді, када в особливості в страні війна і кадами коби так сказати связи вот з такою темою. Бывших КГБшників не буває. Добре, ну от ми маємо наприклад добровольчі батальйони, так які зробили те, що свого часу не могла зробити ні армія, ні можливо міліція. Так, тому що вони вони зреагували це активісти. Зараз ми бачимо, яких їх свідомо інформаційно винищують. Так, і ми розуміємо, що це роблять люди, пов'язані зі старим режимом. Хоча, можливо, я помиляюся, мені це видається. Ми зараз бачимо, що ті підрозділи, які були е, тим каталізатором, який спонукав, заставляв е, військо, кадрових військових виконувати свій обов'язок <зв>. кадрових військових, е, міліціонерів інших службовців, виконувати свої службові обов'язки, свою присягу, фактично, зараз е, ми відчуваємо, які по них іде удар людина, яка має десь ту інформацію, понту інформацію, яка збирає, що їх стосується, можу сказати, на мою думку, це доцілеспрямована позиція. Чому? Люди з принциповим поглядом, люди, які мають патріотичну позицію, люди, які своїми діями і. Своїми якимись конкретними фактами довели, що вони хочуть служити Україні, є загрозою, загрозою в першу чергу ну, зовнішнього інтервенту. Чому? Так, чому? Так. Я чому говорю? Бо саме ми бачимо, як Путін заявляв про те, що ще як тільки почали про, розмови про припинення вогню ще, ще місяць чи два тому, одним з основних пунктів вивести добровольчий підрозділ. Я вам скажу таке, що ряд підрозділів просто вони себе так успішно ведуть, що з них ну, вони просто розростаються, їм дають додаткову техніку. Знову ж таки, це говорить про успішність тих підрозділів. Тим, що вони не просто формально, там якісь підрозділи, але вони і добре себе проявляють в бойових ситуаціях. І тому мені видається, що удар іде в є ще по одному аспекту: вибори. Вибори, і невигідно. Можливо, комусь не вигідно, що йдуть самі люди з активною життєвою позицією, йдуть в політику. Бо їм кажуть, ні ні, ні, видіть воюєте, а в політику ні. Ми прийдемо, ми знаємо як краще робити, вам там нема що робити. Знову ж таки, ну це неправильно. Григорій, простите, по вашому мнению, які зараз треба було б зробити саме шаги українському правительству да, перед лісом російської угрози? То есть мы понимаем, времени действительно мало, то есть система разбалансирована, и управление, и законодательство, выборы, то есть затяжной кризис. Ну, наверное, следовало бы сделать каких-то пять первых четких шагов. То уволить того-то, поменять того-то. Первое, я думаю, что обязательно срочно надо создать отдел по борьбе против коррупции. Как-нибудь, вот это надо организовать, отдельный. Как бы. Давайте назовем, может быть, элитарный отдел, где хотя бы для этого отдела будут нормальные зарплаты. У нас то же самое было. Мне было 23, когда я начал работать в Министерстве юстиции. И у меня не было опыта государственной, государственной службы. Да? Надо было брать молодых очень хорошее у вас представительство в, за границей, да, и надо, как бы, очень многие учатся там и в, в, Киеве, интеллектуальный потенциал очень большой. Хочешь найти, найдешь обязательно хороших кадров. Это первый момент. Второй, что надо, как бы, надо дерегулировать. Я понимаю, что может быть, закон не позволяет, но с другой стороны, у Кабмина есть некоторые функции, которые могут как-нибудь, так сказать, помешать вот той бюрократии, которая сегодня есть. Да? И дерегуляция ⁇ это один из главнейших моментов. И не надо бояться экспериментов, самое главное. После этого, конечно же, модернизировать саму систему уже. Давайте так сказать, отдельных рецептов нету, чтобы вот в первую очередь вот это сделаем, вторую очередь вот это. Самое главное, наверное, кадровая политика, когда мы говорим о средней бюрократии. Я бы открыл двери для молодежи, да, и повсюду бы начал бы на стажировки, да, новые идеи, чтобы пошли бы, и чтобы внутри системы появились люди, которые будут, так сказать, послами реформ, да, они будут противиться против этих реформ. И я уверен, что та же, та, та же бюрократия, которая сегодня есть, как только они увидят конкурентов, они тоже скажут, что нет. Все, мы должны или меняться, или у нас просто не будет в этих на этих должностях, которые есть. Часто в, в Украине говорят насчет зарплаты. Да, что большая проблема в государственных структурах зарплата. Да, это проблема, но можно найти людей, которые идеалисты и которые будут работать первые шесть месяцев за ту зарплату, которая сегодня есть. Главный принцип должен быть открытость. Открытость и эксперименты. Да? Я бы, не знаю, пошел бы на всяческие эксперименты. У меня, мы часто используем такую фразу, хуже, чем сегодня не будет. Так что, как только критикуют какую-то инициативу, которая приходит, к примеру, МВД или другие, да, я у меня контраргумент всегда в чем состоит, что хуже, чем сегодня, не будет. Давайте дадим шанс, посмотрим. Потому что сейчас очень хороший полигон для экспериментов. Да, и можно экспериментировать очень, очень серьезно. До побачення, шановні глядачи, до наступной субботы. Сподіваюся, все буде добре.